7, 7, 7 с лишним тысяч э, таких платежей, которые, как показывает практика, оплачиваются эти суммы, но где-то ближе к августу-сентябрю э, этого года. эти деньги а, Какая еще есть проблема а, в связи с тем, что направление было принято? Норма такая, что те люди, которые не дают данные по счетчикам воды, по воде, по горячей, по холодной, им считается по среднему по 5 кубов на квартиру. В связи с этим у нас в том году получилась такая немножко плохая ситуация, что по домовому счетчику было насчитано на порядка 7 тысяч кубометров воды холодной больше, чем оплачено жильцами по счетчикам, в том числе и с учетом вот этих 5 кубов. То бишь, тут нужно предложение решить Либо же сделать такую норму, как э, в ЖЭКО, что именно расписывается там, ну минимальная норма там горячий насколько я помню, 3,2 и холодной, 3, ну где-то так, я не, не буду брать. Ну да, может быть а человек, вот так вот, на каждого жильца, да, который, который зарегистрирован в этом, что в принципе подтолкнет людей да. давать показания счетчиков, и то бишь я думаю, что мы... Нужно сделать обязательно проверку, проверку счетчиков холодной и горячей воды по состоянию, там, например, на 1-4, чтобы сантехник обязательно сделал этот обход по квартирам, потому что вот здесь у нас уже появляется, как в прошлом году там были минимальные заодно ну, потери, но в этом уже появилась вот такая сумма. В принципе, она по деньгам она не сильно велика, это порядка 20 тысяч, но тоже она идет, оплачивается с наших... Отчисления, которые мы платим, и в том числе не зачислений, которые мы получаем, ну не зачисления, а из тех денег, которые мы получаем от предпринимательской деятельности. Потому что если бы мы их еще эти деньги пускали на какие-то ну, другие цели, то было бы это не, не очень правильно. И с тем, что если все-таки мы поборемся с нашими должниками, мы формально мы получаем этот, ну это не как бы получается не доход, а это оплата тех платежей ну в принципе это наш актив который мы можем использовать там на всевозможные цели нашего дома. был еще рассматривается вопрос о утеплении всего дома да уже Петр Иванович озвучивал сумму порядка 500 тысяч она где-то приблизительно так и есть на утепление всего дома тут нужно думать либо же мы можем разбить э, эту сумму, договориться с организацией, которая будет нам делать на определенный срок. И тем самым мы все равно будем платить по 2,91, но не будет перерасчет, там, припустим, там, ближайшие 4-5 лет э, этой суммы по теплу, а эта сумма будет просто выходить в счет погашения, погашения э, вот этого вот какого-то... Ну, если там есть просто программа кабинета министра по утеплению домов, да, вот, что в принципе, если попасть под нее, там э, дается под низкие проценты кредиты. Если попробовать под нее, то мы можем просто вот эти суммы, которые мы раз в год нам возвращают, мы можем их в принципе направлять на погашение вот этого долга. И опять же, почему так как бы всего лишь один месяц в этом году был пересчет по тему. Да, действительно, по цифрам он должен был быть немножко больше, но в связи с тем, что у нас есть долги предыдущих людей, которые формально мы оплачиваем только всем мы с вами, поэтому не получается перерасчета больше. Если бы был, то у нас бы мы выходили в минус, и мы не могли бы платить по платежам, которые нам выставляет Киев Энерго. В связи с тем, что, как э, говорилось, что последние, последние меси, месяцы очень плохая э, показатели по оплате за коммунальные и за тепло. По, ну, по всем. Я так думаю, кто сюда пришел, наверное, у них проблем с этим нет. И, в этом плане наверное. Еще у нас такой плюс есть, э, который нам помогает платить более-менее вовремя, ну не вовремя, а в полном объеме за наши услуги, которые предоставляет нам все Организации, которые у нас есть, это, как бы так сказать, благодаря ленивым людям, которые не могут заплатить до 20 числа. То есть такой процент людей у нас порядка 30%, и которые платят с небольшим коэффициентом от установленных сумм по коммунальным платежам. Ну, в принципе, все. Плюс еще, что хотелось отметить, что действительно в том году были потрачены деньги на подарки детям, на устройство расширения нашего. Он служит и спортзалом, и актовым залом. Ну, значит, с Иваном мы обходили сегодня утром все наши основные коммуникационные системы. Это подвалы, лифтовые, крышу, чердак. Ну, были осмотрены нами в меру наших технических знаний щитовые щитовые, электрощитовые, все оно в нормальном техническом состоянии, нигде никаких нету, как бы, как так сказать, нехищений, ну, нельзя так сказать, ну, все, все в, в той количестве, которое должно быть. Плюс в том году была куплена мотокоса и электропила, это то, что еще добавилось до наших основных средств, то бишь основных средств у нас порядка на 32 тысячи гривен, на, сегодня, на первое, первое 2013 собралось, это э, ну, там снегоуборочная, лопаты, и, ну, всевозможные инвентарь, которые у нас есть. Ну, в принципе, вот пока все. Ну, давайте вопросы. Запитание, пожалуйста. Отепление дома на полмиллиона да. Времени. Зачем? Ну, потому что теплый у вас. Это приведет к э, экономии... Мы будем платить за тепло. Да, но экономия уже... по теплу будет только в том случае, если а? Да, сейчас отвечу на вопрос. Если мы все будем относиться к теплу не как к общественному, а как к своему, что мы не открываем окна при отключенных батареях, выключаем батареи, открываем окна, проветриваем. Если даже на сегодняшний момент будут все так делать, то в принципе экономия будет. Подождите, а ранее Нет. сказали, что там экономия, мы можем только капельку прикрутить на нашем счетчике теплоносителя. То есть если нам кивану если она нам посылает 80 нет, теплоносителей, можем, то меньше мы никак не можем сделать. Мы можем крутить больше э, в принудительном Значит, у нас было э, до момента, э, когда у нас было холодно, не дай Бог помните, в 2009 году, в 2007 или нет, в 2008 или было очень холодно, потом было рас, расточен шарик на входном, и, что позволило увеличить теплоноситель, который получают непосредственно все жильцы вот да. вопрос. Можно да. я этажах, но хорошо, но у меня 23 этаж, самый верх. У меня если, 20, если, чуть-чуть и понизить, то у меня батарея там. Не у, вас... горячего, у, меня у вас эффективно. батарея какая-то? Чего Чего нас? меня самые, самые энергоэффективные, какие только... Ну, приди, у, у меня такой Вы в двухкомнатной, да? да? Нет, а в трехкомнатной. Четырехкомнатной. Ну, четырехкомнатная, скорее всего, вот, вот все проблемы четырехкомнатные, которые торцевые, у них проблема из-за внешних стен. Не я утеплен не полностью. полностью. Выйдите посмотреть, двадцать третья. Езжал сразу утеплю, сразу весь полностью. Так так. Ну, тогда -то... здоровые, это самое энергоэффективное вообще. Ну, смотрите, то, что я могу только сказать, то, что свои... да, относительно своих квартиры У меня ну, в одной комнате батарея включалась за весь сезон всего лишь два раза. Нет, я не, делать, там, не я, я, я команда 18 не раз, не раз. Речь, да, да, как Ремонт у нас это неизбежность, это технический. Экономически оправданно. Экономически он она, прав, он. расчёт, она, он она оправ, Ну как, прямых расчетов нет? Прямой расчет ну, только у меня по есть. есть, я еще делал... Пока... А решение уже было принято? Нет, да? нет, это пока только на... А, я она сказал... да, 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 я просто сказал по поводу сумм, которые платятся за тепло, что мы можем не делать перерасчет, а просто не пускать ну, счет. Это либо утеплим... Утепление... Речь идет не о а? утеплении дома, а? а о том, что торцевая стена цветет, она потрескалась, там щели там Среди... идет грибок оттуда. Вот и в чем проблема. И ум, причем ум, ум. это происходит. Воздух, воздух у нас может идти не, стер... не... не за торцевой стены. Я понимаю, сифон за все щели – да. это проблема нашего я... воздуха. Вот, да, да, и мы говорим, вот, мне не интересует покрасить парадом, мне чтобы у меня не было грибка Поэтому я так... Ваш сифон не решится проблемой закрытия торцевой стены. Если мы сами свою квартиру только закроем, да. нам, сказали, все, все равно все будет идти сверху, сверху влага, и мы проблему не решим. Но, значит, давайте Поэтому... я, может, правильно сформулирую. Нужно У нас ванна вся плохом хорошая, мы их уже их перекладывали, решить. и все. Нам будет. нужно просто решить, либо мы занимаемся энергоэффективностью нашего дома, либо оставляем все как есть. И не идем в этом направлении. Нет, эффективность, в принципе, у нас ДП свое, что уже позволяет экономить, потому что мы не используем внешний носитель, ну, как, э, как с точки зрения ну, нагревания батареи. Полмиллиона – это внушительная сумма, учишь, что у нас 103 тысячи долг. То есть где мы будем брать эти деньги? 45 тысяч у нас на остатке. Владимир Иванович, у вас вопрос.

то есть эти тарифы на отопление, они вот на 2,91, они утверждены... Киев энергия, да. Это... Вот, да, да, а, да, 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 да. делали да, да. когда-нибудь такой расчет? Вот э, снятие показаний счетчика, разделенное да. на общее количество наших квадратных метров, сколько реально получается, мы бы должны были платить за расчетчик. Нет, расчетчик сейчас есть. Сколько данных сейчас получается? то, что по сути у нас выставляется именно чисто за гидкалории давайте возьмем месяц с учетом холодов, который идет, это нагрев теплоносителя батареи и нагрев воды горячей. То бишь, ну вот, максимальный в том году был 78 тысяч, это был лютый месяц. 78 тысяч. Это по счетчику, месяц. да? Это по счетчику домов. Мы платим только за домовой счетчик. Все. То без жильцов мы снимаем действительно по тарифам, э, тарифам Так вот, вот поверь, поверь. меня интересует, мы оплачиваем по тарифам. Да? Вот сколько это утвержденный да. тариф? Если этот тариф умножить... Пересчитать. Да, пересчитать на наш квадратный метр. То, получается ничего. меньше. Меньше будет, чем в вот Если взять годовое годовой счисление с тем, что уже и говорила, так это да? что дед, ну, у нас пересчет был. А, откуда, а, а сколько? Примерно, чтобы разложить это что. помесячно и посмотреть. Ну, Потому не что, не что я знаю примеры нет. людей, у которых созданы такие товарищества. Да. Да. Когда этот вопрос поднимался, делались перерасчеты, люди платили по счетчику непосредственно в месяца отопления, они платили только в месяца да. отопления. У них даже был тариф да. ниже, я чем согласен. мы платим В летние месяцы они не платят. Изначально этот вопрос платить только по в момент, когда включается отопление, платить за тепло. И, и, и тариф должен да. быть меньше. Да, да меньше да. он на выходе. Я хочу, на я выход, хочу выход. просто подвести к тому, что да. чем отличаемся мы от государственных жеков, имея полные права полномочия, имея счетчики, ЖЭК, имея показания, принципе, имея... Наше... Я не знаю, не слышал, такое, ну, по крайней мере, я не слышал ни одного кто живет в ЖЭКах, чтобы у них был пересчет хотя бы одного месяца по теплу. Ну, а же, у них, у них нет, смотрите, не давайте не извините, положим, у меня мама живет, если холодно в месяце 1200 британцев, стало холодно, теплее 1000. то есть пересчитывается. Да. Да, да, было или нет, расскажите. Что, холодно, холодно было? было нет, было. очень нет. теплая квартира. Так а что же вы пересчитываете? Нет, я говорю, вы хотите по факту платить. Опять же, я хочу сказать, что в этом году у нас перешел всего лишь 1 месяц. Действительно, он должен быть больше, на связи с тем, что у нас есть не доплата Почему мы платим в круглые годы, не питаясь детей? Для нас это выгоднее и удобнее по одной причине. вы сказали, что в Примитивном, если все платят там. Это если платят всегда, но никогда не было такого, платят когда всегда. То есть смотрите, вот на выставили 78 тысяч, ну это в принципе можно посчитать, ну давайте даже не 78, получается порядка 60 тысяч поделить на 1400, чуть-чуть меньше там с коэффициентом, нужно поделить на квадратный метр, и мы получим сколько мы должны в месяц будем платить за квадратный метр. За сколько? Ну сколько получается? получается? Все равно мы вот, из-за этих будет oh, ну, экономия, ну, получается, если... Давайте я просто посужу по себе, значит, я плачу в год порядка 2 400 за тепло, то бишь один месяц я не платил, это получается 200, 10% экономии, то бишь по факту, если платить в, только в момент, когда идет тепло само, непосредственно по то в принципе получается примерно такая же сумма ну смотрите, 5, 5 месяцев люди платят примерно за тот же этот по 500 с чем-то гривен давайте все не питание. получается, не вот не они порядка сколько у нас фонде? сколько в нашем доме? сколько квадратных метров? сколько? 15 тысяч 15 тысяч, и да. мы платим в месяц за отопление в гривен мы же говорит... платим еще, да, еще и оплачивается здесь и тепло в лифтовых только. Только в лифтовых. Ну все, э, есть же, да, же общая была... сумма какая-то, которую... Ну, ну, просто интересно, ну, сколько тариф получается средний у нас в ну, Получается, типа, по по Все равно по примерно прим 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 получится прим вот такая же сумма. Да, ну примерно надо посчитать. Я скажу точно, я не просчитывал да, точности, но это да, точно, не считал. Ну, Если вы мне скажете, я пересчитаю полностью. Это давно человека. надо было этот вопрос да, поднять, я... потому что он и, и в конечном итоге, да. учитывая, что да. за отопление получалось значит, меньше платежей, меньше данных да, были бы вот когда чем будут когда приходить деньги, которые должны будут идти, будет пересчет, то по теплу тоже. В принципе, в нужно э, вести эту работу, чтобы был пересчет тем людям, которые платят обязательно, у которых э, нету задолженности. Задолженно. Что все, чтобы тех, кто Это платит просто регулярно, просто. да, что в основной упор делается по возмещению а. вот этих вот на тех, только кто платит регулярно месяц-месяц, месяц, у которых нет задолженности. Потому что формально они оплачивают всех остальных. Не знаю, никто не оценировал, чтобы мы перешли на более конкретный расчет оплаты было тепла не платили в летние месяцы, потому что смотри, смотри, сколько дом, денег не было, мы аж все месяц, потратили. В, данном в данном подгашаем долги, которые Но, мы, мы, для нас, с точки зрения экономической, на сегодняшний момент было. вот такая форма оплаты по теплу она более выгодная и правильная. Я считаю, что это более правильно, чем это платить. в 2008 году, помните, был полный расчет. Да. Считало пять или шесть человек нас. Мы составляли а огромные экономические пахты, Мы это все просчитывали. Это был восьмой, девятый год. И был тогда вопрос стоял о том, чтобы платить только в сезон. И мы доказали на общем собрании, что все-таки экономически выгодно нам год. У нас есть сезон Потому что смотрите, ситуация, когда платится месяц Менец. месяц, если мы, не дай бог, не заплатим 20 тысяч, Киевэнерго просто придет и опломбирует чуть, чуть. Все, тем более сейчас Киевэнерго это уже ахметовская структура. То бишь, так как раньше, долг потом мы отдадим, такого уже не будет. А здесь все равно они нам дают какой-то лах, временной лак во времени, и мы можем просто это гасить. Да, ну, есть, конечно, проблемы из-за этого, но все равно это наш актив. Формально если мы можем меняться, его еще Мы, один такой, мы даже неформально, мы должны его пересчитать в связи с тем, что если это, то будет наш доход. То любая проверка нам, в принципе, на это накапливает. Еще, еще вопрос. Можно поинтересоваться? А мы не в предложении нет. Он можно, можно поинтересоваться, у нас две квартиры, за сколько стоимость, за сколько мы сдаем в аренду

Вичні коклейні обої і більше нічого. От ми вже і там білили, і там білили, там нічого ні, лібі вже що могли тут ходять по під... стої. Вони платять все по тому самому, по щочикам. Вони все платять. То есть Жизнь. еще раз, подождите, получается у нас две квартиры, пять тысяч три с половиной, да. и из них 5 ,5 люди платят коммунальные или еще плюс коммунальные платежи? Но нам вот сказали, предпринимательская деятельность, квартиры сорок пять девятьсот девятнадцать, вот. А вот, посчитали, умножили 5 плюс три с умножили на 12 нас, месяцев, сорок тысяч как-то не получается. По, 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 у нас одна комнатная квартира платила с мая месяца. Сейчас а, то, буду... то есть до того она у нас пустовала, да? Да. Всегда ну, как <связать> не было. Не, ну и нам еще предоставили за 12 год. А, то, трехкомнатная... а была она была пустая, до, до, пятого, месяца? Посчитайте, пожалуйста, Семь 6, 7 месяцев на 3,5. <связь> а трехкомнатная оставалась <связь> а целый за год. И... За месяца, сеглую, за трехкомнатную квартиру. Ну то есть целый год сдавалась трехкомнатная? Трехкомнатная целый год. То есть двадцать с половиной и пять тысяч на 12, Получается восемьдесят четыре с половиной. Нам озвучили сумму сорок пять девятьсот девятнадцать. ревизионной комиссии до работы правления и головы правления? И не, хай же, ж... Володя, Коля, скажи, что там, скажи. Просто была озвучена сумма. Я записала. За вы, же, вы не провозглашали. не это не Подождите, за квартиру у нас действительно было 48, а за счет долга на первое число 6 тысяч. Вас чуть громче, пожалуйста. Было озвучено 48. Не, Я записала 45 915 гривен. Вот. Все правильно. И долг 6 тысяч на первое число. Хорошо, плюс 6 тысяч, но никак не получается 84,5. половиной. Нет, вы же не отняли от однокомнатной к памяти 4 месяца. Мы отняли. Мы посчитали 3,5 мы умножили на 7 месяцев. 5 тысяч мы посчитали год, 12 месяцев. Получается сумма 84,5. С математикой может быть немножко. Аналогии мы посчитали. А, извините, да. Это же налог, получается, минус 16 тысяч. То бишь с этой суммы... Хорошо, плюс Не, не 16, меньше. 84 тысячи нужно отнять. 84 Хай люди цей Получается, что это считаем 46 а тысяч, считаем 6 тысяч дом и считаем 16 тысяч налоги. Придет, даже да, если так, получается 68. Сумма я, должна быть 84,5. То есть 16,5 тысяч. Вопрос. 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 Я подходила к бухгалтерию. Я уже не раз в бухгалтерии меня бухгалтер знает в лицо. Вы как комиссия. Вопрос. А, соответственно, мне выплывает следующий вопрос. Бильярдного стола. Да, да. Вот на фоне вот не этого не вопроса не у меня выплывает бильярдный стол. Ну вот, получается, тут сумма такая интересная. 16,5. с половиной. Где-то. Мы вот этот год бильярдный стол в этом году покупали? А, ну, понятное дело. Ну, так поэтому у нас остаток 45 тысяч. Понятно. У мене є пропозиція від ревізійної комісії взяти до уваги. Я думаю, так. Хто за цю пропозицію прошу голосувати проти Приймається? Дякую, сідайте. Будь ласка, якщо які є запитання.